Уважаемые кироватцы, земляки, сегодня многие из нас думают, что террористы, сепаратисты это где-то далеко. Но это не так. Они могут быть рядом. Многие думают, что два батальона кироватской самообороны смогут решить все вопросы. Но это не так. На самом деле практически никто не думает о самозащите гражданского населения за 20 лет. Вопросами гражданской обороны почти никто не занимался. Депутат Горсовета Александр Горбунов задал 50 вопросов кирратской власти. До сих пор кирратской власти не дали вразумительного ответа ни на один задаваемый вопрос. В этой ситуации я, народный депутат, проявил инициативу, провел совместное совещание с кирратскими силовиками. Первое, что мы сделали, договорились о создании единого штаба самозащиты Кировоградщины. Второе. Решили провести проверку и учет всех наших ресурсов гражданской обороны. Третье. Мы совместно решили начать широкое обучение населения действиям в случае чрезвычайных ситуаций. Это важно не только сейчас, в период политического напряжения. Это важно будет всегда. Я считаю, что мы должны создать народные дружины на базе рабочих коллективов. Задача этих дружин – гражданская оборона и помощь силам правопорядка. Я готов финансировать обучение, оснащение и оборудование этих дружин. Население должно быть уверено, что его не бросят на произвол судьбы, как это случилось в Славянской или Краматорске. Я обращаюсь к кировоградским предпринимателям. Прошу меня поддержать в этом начинании. Я обращаюсь к общественным организациям Кировоградщины. Прошу вас активно включиться в процесс обучения населения, основам гражданской обороны, оказания первой медицинской помощи. И главное мое обращение к жителям Кировограда и Кировградской области. Давайте сохранять гражданскую выдержку, не поддаваться на любые провокации. Каждый житель Кировоградщины должен знать, что ему делать в случае внезапных неприятностей, как будет выглядеть оповещение, как будут защищены наши дети, люди старшего возраста. Мы не подменяем власть, мы предлагаем свою поддержку. Дорогие кировоградцы, я вам желаю счастья, мира и добра.